Всем привет! Это Ната Кудровский, и в этом видео мы с вами разберем песню, которую я никак не могла обойти стороной. Вы мне писали, просили ее на разбор. Это песня Joe Dassin «Et si tu n'existais pas», что в переводе означает «если бы не было тебя» или дословно «а если бы ты не существовала». Напоминаю вам, что наш разбор состоит из 3 частей. Сначала мы с вами проработаем произношение, потом разберем смысл песни и потом уже в конце попрактикуемся, вместе ее прочитаем, чтобы быть уже готовым к ее исполнению. Самой песни в этом видео нет. Ссылку на песню вы можете найти в описании к этому видео, так же как и ссылку на конспекты всех видеоуроков. То есть вам не обязательно сейчас записывать все эти слова, вы можете просто перейти по ссылке, скачать конспект, распечатать его и пользоваться. Ну что, поехали? Ты не читаем никогда на конце. Si tu n'existais, I читается как звук S на конце мы не читаем у глаголов, да, в окончании AES. Pas. Et si tu n'existais pas. Dis, S не читаем. Moi, OI дает нам звук OA. Dis-moi, pourquoi, pourquoi j'existerai. J'existerai. И S на конце тоже не читаем. Pour, OU дает звук U. Pour traîner, AI тоже звук Pour traîner, R на конце у глаголов мы тоже не читаем. Dans, en. Давайте здесь уберу вам, потому что здесь у нас будет связка. Dans un. То есть, по идее, S не читается, да, в этом слове, но когда после него идет слово, которое начинается с гласной, то мы S произносим. Dans un monde, не читаем, monde, sans toi, sans, носовой en, toi, sans espoir. Здесь также, смотрите, да, по идее S не читается, но тут мы ее связываем. Sans espoir. R тоже читаем. Sans espoir et sans regret. Regret. Ты не читаем. Regret. Et si tu n'existais pas, да, эта фраза у нас повторяется везде, поэтому не буду ее 10 раз подписывать. Et si tu n'existais pas, j'essaierai, S не читаем, d'inventer, inventer. Вот это у нас звук un, да, что-то между и а, un, а здесь уже носовой en. Inventer. D'inventer. L'amour, comme, en носовой. Peintre, да, опять вот этот звук между, похожий немного на Peintre, носовой. Peintre. Qui, voix, OI, дает всегда звук А, Т не читаем на конце у глаголов. Sous ses doigts. Эти все 3 буквы не произносятся. Sous ses doigts, naître, les couleurs, это звук couleur du jour, et qui,
non, это носовой «ан», non, revient, revient, тоже носовой «ан», revient pas, revient pas. Et si tu n'existais pas, dis-moi, dis-moi, pour qui j'existerai, j'existerai. Des passantes, des passantes, ES не читаем, des passantes endormies, носовой «ан», endormies dans mes bras, que, это звук «к» и «э», que je, тоже звук «э» такой же, que je n'aimerais, je n'aimerais jamais. И «с» на конце не читаем, jamais. Et si tu n'existais pas, je ne одинаковый звук, да, вот этот «э», je ne serais quand, это у нас «к», а это носовой «ан». Получается quand, point, ты не читаем, de, plus, point de plus, dans ce monde qui vient, да, qui vient et qui va, je me sens, носовой «ан», tirer, je me sentirai perdu, j'aurai, это «о», а это «э». J'aurai besoin, носовой, да, не забываем, потому что здесь «н» на конце, besoin de toi. Et si tu n'existais pas, dis-moi comment j'existerai, je pourrais faire semblant, носовой «ам», semblant, а это «ан» носовой, semblant, d'être moi, mais je ne serai. Да, подчеркнуто, это все одинаковый звук «э». Je ne serai pas vrai. Et si tu n'existais pas, je crois que je l'aurais trouvé le secret de la vie, le pourquoi, simplement, да, это звук «ам», тоже такое, похоже больше на «э», то есть это не «а» носовой, а больше к «э» у него. Simplement.
Simplement. Это уже звук «э». Это «en». Simplement pour te créer. Да, здесь два разового звук «э». Créer, créer, créer. Et pour te regarder. Regarder. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Это повторяется у нас первый куплет. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, j'essaierais d'inventer l'amour comme un peintre qui voit sous ses doigts naître les couleurs du jour. Ну, давайте я вам, наверное... Да, давайте напишу еще раз. Dis-moi, чтобы у вас было все в одном месте. Pourquoi j'existerais pour traîner dans un, да, помните, у нас связка. И когда у нас «с» связывается с гласной, да, то она приобретает звук «з». Даже не «с», а «з». Dans un, носовой «un», monde, sans toi, sans, носовой «un», toi. Здесь то же самое происходит, связка. Иначе обычно она не читается. Вот это «с». Sans espoir, sans espoir. Et sans regret. Regret. Et si tu n'existais pas, j'essaierais d'inventer. Да, это наш звук «un», а это «on». Носовой «on». Носовой а здесь «un». D'inventer l'amour comme un peintre. Да, то же самое, вот этот звук «un». Peintre qui voit, о и дают всегда звук а, sous ses doigts naître звук «э», naître, les, тоже «э», couleur, звук «э», couleur du jour. Вот вроде все разобрали, да, теперь, я думаю, без проблем вы сможете ее уже прочитать. Давайте разберем смысл песни, да, какую-то полезную лексику, потому что все-таки петь песню намного приятнее, когда понимаешь, о чем она. Et si tu n'existais pas, да, глагол exister – это существовать. Дословно получается, а если бы ты не существовала? Но по-русски, да, перевели, если бы не было тебя. Dis-moi, скажи мне, pourquoi j'existerais? Зачем, почему я бы существовал? Да, тот же самый глагол exister. Pour traîner dans un monde sans toi. Для того, чтобы traîner, это глагол вообще тащить. Допустим, да, за собой что-то тащить или кого-то тащить. В данном случае переводится как ходить без смысла, да, таскаться вот так вот, да, гулять без какого-то смысла по улицам. Pour traîner. В мире, monde, sans toi, без тебя, sans espoir, без надежды и без regret, сожаления. Et si tu n'existais pas, j'essaierais, это глагол у нас essayer,
Я бы попытался inventer, изобрести, придумать любовь. Comme un peintre, как художник, qui, который voit, глагол voir, видит, который видит. Дословно получается под своими пальцами, да, под, су это предлог под, ну, наверное, может быть, через свои пальцы, да, более литературно. Что он видит? Naître – это рождаться. Как рождаются? Couleur – цвета. Цвета чего? Jour – дня. Et qui n'en revient pas. И который, да, то есть художник, который, вот это выражение n'en revenir pas, это равняется ne pas croire, не верить. И который в это не верит. То есть он видит, как рождаются цвета, да, но он не верит в это, не верит. Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais. Скажи мне, для кого я бы существовал. Опять глагол exister. Des passantes. Passante – это у нас от глагола passer, проходить, да, то есть проходящие, прохожие. Endormi – заснувшие, да, женского рода, обратите внимание. В моих руках que je n'aimerai jamais, которых я, глагол aimer, не полюблю никогда. Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de plus. Я бы, да, если бы не было тебя, я бы был только точкой, un point de plus, да, то есть плюсом, еще одной точкой в этом monde, мире, qui vient et qui va, который приходит и уходит. Je me sentirais perdu, я бы себя, да, se sentir, возвратный глагол. Я бы себя чувствовал perdu, потерянным. J'aurais besoin de toi. Avoir besoin de, нуждаться в ком-то или в чем-то, да. Я бы нуждался в тебе, то есть ты была бы мне нужна. Et si tu n'existais pas, dis-moi comment j'existerais. Скажи мне, как бы я существовал. Je pourrais, я бы смог, глагол pouvoir. Je pourrais faire semblant, это делать вид, притворяться. Притворяться, да, что делать? Быть собой. Я бы мог притворяться. Потом, обратите внимание, предлог de и глагол в инфинитиве. Да, что я быть собой. Mais je ne serais pas vrai. Но это было бы, ну, то есть я был бы не правдивым, то есть не истинным. То есть это было бы не так. То есть это был бы не я. Et si tu n'existais pas, je crois que je l'aurais trouvé. Я думаю, что я бы ее нашел. Его нашел, да? Дальше у нас что? Что он нашел бы? Le secret de la vie, секрет жизни. Le pourquoi, да, вот это коронное зачем, почему. Simplement, да, почему, которое он все время у нас спрашивает в песне. Simplement, pour te créer. Simplement просто для того, чтобы тебя créer, создать, et pour te regarder, и чтобы на тебя смотреть. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Да, вот это вот. Он бы нашел ответ на вот это коронное pourquoi, которое через всю песню у него идет. Скажи мне, зачем бы я существовал? Pour traîner dans un monde sans toi.
да, чтобы таскаться везде в мире. То есть, ну, таскаться, ходить без дела, без смысла в мире, без тебя, без надежды и без сожалений. Повторяется у нас первый куплет. Et si tu n'existais pas, и если бы ты не существовала, я бы попытался изобрести любовь как художник, который видит через, да, под своими пальцами, как рождаются цвета дня. Вот такая красивая песня с красивым смыслом, романтичным. Предлагаю вам вместе сейчас ее прочитать. Да, повторяйте за мной. И потом будем петь. Поехали. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, j'essaierai d'inventer l'amour. Comme un peintre qui voit sous ses doigts naître les couleurs du jour et qui n'en revient pas. Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais. Des passantes endormies dans mes bras que je n'aimerai jamais. Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de plus dans ce monde qui vient et qui va. Je me sentirais perdu. J'aurais besoin de toi. Et si tu n'existais pas, dis-moi comment j'existerais. Je pourrais faire semblant d'être moi, mais je ne serais pas vrai. Et si tu n'existais pas, je crois que je l'aurais trouvé, le secret de la vie, le pourquoi, simplement pour te créer et pour te regarder. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, j'essaierais d'inventer l'amour. Comme un peintre qui voit sous ses doigts naître les couleurs du jour. Ну что, вот мы и закончили разбор этой прекрасной песни. Переходите скорее по ссылке в описании к этому видео, пойте ее от всей души. Надеюсь, что она поднимет вам настроение. Если вам нравятся мои видео, то теперь под каждым видео появилась кнопочка в форме сердечка. Под ней написано «Merci» или «Спасибо». Таким образом, вы можете сделать любого размера donation, да, чтобы поддержать развитие моего канала. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить выпуск новых видео, которых ожидается довольно много в ближайшее время. Спасибо еще раз за ваше внимание, за ваш интерес. Всего вам самого-самого наилучшего и до встречи в новых видео. À bientôt!